Всем добра и здравия. Не так давно был реструктурирован сайт проекта, и это потребовало определенных ресурсов, ну, временных в том числе. Поэтому в канал и группу практически ничего не выкладывалось. А сейчас есть намерение возобновить обзор транзитной погоды в группе практикующих Ашрама, а также добавить эти обзоры в телеграм-канале проекта и, возможно, на других площадках. Также обзоры будут продублированы в раздел публикации на обновленном сайте проекта. Там нет зависимости от работоспособности мессенджеров. Но в наши времена это актуально. И так как в канале описания транзитов ранее не было, то прежде всего я здесь постараюсь объяснить, что это за транзиты такие и в чем их смысл. Это о системе дизайна человека. Когда в мою жизнь вошла эта система, то она оказалась больше, чем один пазл. Она оказалась той связкой, которой мне не хватало в картине миропонимания. Система дизайна человека охватывает обширный спектр происходящего в реальности явного мира. Она также дает недостающие части для множества современных наук, позволяя рассматривать происходящее целостно. В наше время человеку, поглощенному саморефлексией сознания в идее счастья, выживания, достижений, озадаченного вопросами причин, следствий, ну и, конечно же, отношений и собственной реализации, не просто увидеть глубину того, что несет это послание. Тем не менее, начнем. Дизайн человека, в частности, описывает процессы глобального программирования через непосредственное влияние на химию тела, ну и нейронные связи человека, которые на глубоком уровне задают людям параметры восприятия и диктуют программы действий. Программирование происходит посредством влияния нейтрино, происходящих через небесные тела, тела людей и все, что нас окружает. И мы несем в себе фиксированные определенности, которые запечатлены в нашей структуре и постоянны для нас на протяжении всей жизни, а также нефиксированные открытые места, в которых влияние то появляется, то исчезает, ну, то потухнет, то погаснет, и включает соответствующие качества и характеристики лишь на время. Расчет программирования происходит через условное деление небесного круга на 64 сектора, каждый из которых связан с кодоном ДНК человека и может быть в каждый конкретный момент времени активирован наличием в этом секторе небесного тела. Ну, таким образом, для каждого человека существует и может быть рассчитан его уникальный набор характеристик, по которым можно дать точное описание ума человека, его мышления, поведения, восприятия, дилемм, заложенных уроков, ну и необходимых коррекций различных периодов жизни, ловушек ума, подходящей человеку среды обитания, особенностей питания, предназначения, ну, много чего еще. Система при этом дает обширный и математически точный набор данных. Если вас заинтересует, как это сделать, то свою личную карту Bodygraph вы сможете построить у нас на сайте. Это также можно сделать на других ресурсах. Для этого можете задать вопросы поисковику. В вашей личной карте, когда вы ее построите, вы можете увидеть, что определено и зафиксировано в вас, чем вы являетесь, а что приходит извне. На карте видно, что в вас постоянно, а что будет сенсорами для восприятия внешнего. Нам может казаться, что мы авторы своей идеи, поступить так или иначе, что мы зрели и наконец-то созрели установить или разорвать отношения, вступить в борьбу, там, достичь идеала, уединиться или, наоборот, выйти в люди, броситься кого-то спасать или закончить этим делом заниматься, что-то спровоцировать, там, поделиться откровением или начать что-то новое. Но многое, очень многое из этого набора влияние программы. А при ближайшем рассмотрении все. И это ясно видно с крайних позиций, доступных человеку. С позиции понимания и с позиции переживания. Иван Михайлович Сеченов в книге «Рефлексы» однозначно написал, что все акты сознательной и бессознательной жизни
по способу происхождения, суть рефлексы. Между прочим, он основоположник отечественной физиологии и психологии человека. Также, когда человек на практике наконец-то распознает, что он не деятель, а наблюдатель, и карма к нему не относится, то событие просто происходит. Такой человек внутри расслаблен и видит, как жизнь прекрасно течет сама по себе. Влияние планет, а также других людей, дополнительно активирует биохимию человека и безвыборно меняет внутренние характеристики. А мы в своем человеческом тщеславии приписываем все эти побуждения себе. Понимая, как происходит это программирование, вы получаете шанс создать зазор между собой и происходящим. При этом дизайн-чек дает очень ясное указание о том, как принимать решения, будучи собой, и как получать корректный для себя опыт жизни через все свои открытости, сенсоры, где внешнее воздействие может переживаться и распознаваться как внешнее, как не попадаться при этом в ловушки программы. Еще раз вернемся к влиянию программы на открытости человека. Включение и выключение внутренней химии формирует внутри личности структуру, которую в дизайне человека называют ложным «я», и которая к взрослому возрасту, человека, полностью захватывает власть над умом. Человек привязывается к описанию и ощущениям, которые дальше будут диктовать ему, что задала программа. Именно эта структура является активатором психологических страданий, и она при этом имеет понятную формулу, то есть ее можно прочитать. Корень трагедии здесь в том, что большинство людей проживают жизнь, принимая решения из ума, и даже не в курсе, что возможно иначе. А ум в это время находится под жестким контролем ложного «я». И как бы великолепно не работал ум, он управляется программой, а людям все кажется, что решения принимают они. Ну а сейчас о положении всех нас в текущем времени и о среде обитания. Менее года осталось до глобальной смены инкарнационных крестов. Если терминология может быть непонятна, то смысл ее прост. Глобальные перемены, программа нового воздействия на человечество кардинально изменится. И похоже, что изменений такого масштаба никто из нас в своей жизни еще не встречал. Многое, что мы воспринимаем сейчас как привычное и естественное, таковым больше не будет. Просто потому, что за счет смены этого внешнего влияния люди будут воспринимать, чувствовать и думать по-другому. И это рассчитывается точно так же, как и параметры определенности и открытости человека. И что же происходит сейчас, в начале апреля 2026 года, в последнем году этой 400-летней эпохи? Мы можем посмотреть на Солар 26 года, которая показывает основную тенденцию на этот период, а можем посмотреть на текущий транзит. В обоих случаях на сцене канал 3740, канал сообщества, дизайн части, ищущий целое. Он же отражает эпоху уходящую. Этот канал будет стоять в транзите до 14 мая. И сменится, кстати, очень знаково. Узлы перейдут в 55-59 ворота. Точно так же, как будет при вот этом большом переходе. Канал 3740 встречается у людей достаточно часто. Если вы видите его в своей карте, то поняв, как он работает, вы сможете распознать, как вы его проживаете. И в любом случае за счет влияния программы вы получите дополнение к уже известным вам темам. А если канала нет, то это хорошее время поучиться тому, как быть корректным в такой обстановке. В этом канале понимание происходит через новые концепции, обучение, исследования, через другого, с которым происходит соединение, через лидирование или следование. Сообщество лежит в основе успешной эволюции человечества. Мы видим сообщество в семьях, малых, больших коллективах, организациях, религиях, государственных образованиях, клановую систему, кружок по интересам, преступное сообщество, толпу спортивных фанатов объединяет один общий племенной принцип. Племя склеивает людей вместе, делит их на своих и чужих. И готово уничтожать чужих ради своих, и готово уничтожать своих.
если они не соблюдают законы племени. Племя очень чувствительно к лояльности, и вы можете наблюдать, как это происходит в жизни. А также вы можете наблюдать вложенность сообществ, ну, как племен, да, и их пересечения. У каждого сообщества есть свои и не свои. Ну, например, любое государство, как племенное образование, отстаивает интересы себя, как объединение граждан, но также содержит и различные кланы, сообщества внутри себя, но уже своими интересами, где вышеназванные граждане могут быть уже внешними и не своими по отношению к каждому такому клану, ну, со всеми вытекающими. Племенная тема канала 3740 связывает эго и эмоциональный центр. Здесь нагнетающая племенная волна и чрезмерно влиятельная воля эго со своим желанием выживать, процветать на материальном уровне. Эмоциональный центр и эго-центр – это два мощных мотора. В 37-х воротах – дар привязанности и поиск своего места внутри целого. А в 40-х – готовность к работе для обеспечения своих и потребностей в вознаграждении, отдыхе и уединении. А 40-е ворота – также ворота заслуживающей любви. Канал соединяет эти ворота, и в канале происходит сделка, в которую необходимо входить из эмоциональной ясности, обретаемой со временем. Именно племенная тема позволяет саккумулировать ресурсы, выстроить совместную защиту, распределить обязанности, организовать различные институты, службы, объединиться для рождения и выращивания следующего поколения. И для каждого участника в племени существует баланс между борьбой в процессе выживания и освобождением, отдыхом после этой борьбы. В сообществе лучше получается выживать и совместно добывать ресурсы. Ну вот. Вы плечом к плечу идете за своих или за ресурсами за своих, для своих. Это сделка. Вы вкладываетесь, а потом, когда вы победили, ну или добыли что-то там, вы хотите в награду, хотите и награду, и заслуженный отдых. Но у всего, абсолютно у всего в этом мире есть обратная сторона. Если вы посмотрите на племенные сообщества сейчас, то можете увидеть также, насколько обратная сторона сообщества неприглядна. Одни кланы перетягивают ресурсы у других внутри государства, а государства находятся в войнах и конфликтах между собой. Конфессии могут конфликтовать. В борьбе за ресурсы и блага участников одних сообществ жизнь и благополучие людей за пределами своего сообщества может совсем не рассматриваться как аргумент. Это может быть очевидно для публичных сообществ, но может быть нераспознанным в малых организациях или в семьях, а еще меньше внутри самого человека. Под влиянием канала 3740 внутри человека будут происходить те же самые процессы. Как говорили мудрые, что вверху, то и внизу, а что внутри, то и снаружи. Шутка жизни тут в том, что у части людей центры, которые соединяют этот канал, определены, закрашены вот на карте, если посмотрите, а у другой части нет. И в невежестве половина людей с определенным эмоциональным центром принимает решения на эмоциях, ну, в их крайних или заклинивших проявлениях, которые зашпилены идеями ума, ну, обычно занимаются поиском виноватых. А вторая половина, у которых эмоциональный центр не определен, вообще не желает иметь с эмоциями никакого дела. Это как «я хочу, чтобы ты улыбалась». Вот про это. Поэтому избегают правды и конфликтов, чтобы не провоцировать эмоцию второй половины, у которых эти эмоции определены. Те же шутки, ну, шутки в кавычках, и с эгоцентром. Люди с неопределенным эгоцентром периодически то чувствуют свою волю двигаться и что-то достигать, то вдруг ее утрачивают. И, естественно, воспринимают себя неспособными. Поэтому в противовес такому самовосприятию носятся с идеями доказательства своей ценности и значимости. Ну, обычно делают все для других. Другая часть, те, у которых эгоцентр определен, из своего ложного «я», наоборот,
с важностью ожидают, что им докажут, что их достойны, что их еще надо заслужить. А они будут решать, снизойти или нет. Посмотрите на свою карту. Там эти центры закрашены или нет. Если вы обнаружите в себе вышеназванную логику, то это может принести пользу уже только потому, что покажет, что вами управляло. Со стороны четверти инициации программа своим влиянием химически предписывает через ум чтить вождя племени. Ну, в команде командира, в королевстве короля, в царстве царя, в государстве, ну, по идее, государя. Хранить верность уже сложившейся иерархии, сравнивать свою жизнь с жизнью других и стараться ее улучшить, убивать ради своего племени и всегда ощущать, что сделанного недостаточно. А со стороны четверти дуальности идет программирование на конфликт внутри иерархической структуры сообщества. Между вождями и народом, между мужским и женским, между имеющим ресурсы в племени и их не имеющими. Игра в зависимость и независимость, в самостоятельность и освобождение от угнетения. Ну, например, женщины от подавления мужчиной, бедных от подавления богатыми. Куда? В освобождение, с реализацией себя, в свою настоящую жизнь, конечно же. Оба программирования идут одновременно. И нетрудно заметить, что они изначально закладывают конфликт просто потому, что их установки просто противоречат друг другу. Бесконечное недовольство, манипуляции, принуждение всеми и во всех направлениях. Естественно, с благими намерениями. Если в вашей карте канал 3740 определен, то вы можете знать в себе влияние этого канала. А если нет, вы будете переживать это сейчас. И текущие транзиты могут вас чрезвычайно сильно увлекать, а для кого-то даже поменять направление течения жизни. Сейчас четвертая линия в воротах канала, ну, цифры после точки. И они показывают, что окружение занято поиском возможностей и влияния, поиском своей сети, своего сообщества, которое даст реализовать то, что необходимо. А с вечера 3 апреля после точки четверки сменится на тройки. Это адаптация, это разрыв и установление связей, это пробы и ошибки в этой теме. И это также будет видно в проявлениях людей. Если вы вовлекаетесь в эту игру некорректно, то это отправляет в зону риска. Сердце, желудок, вилочковую железу и желчный пузырь. Это со стороны эго. А также легкие, почки, нервную систему целиком. Поджелудочную и предстательные железы. Это со стороны эмоциональной системы. И вы можете видеть эти события и людей с племенными дилеммами вокруг себя. Возможно, и сами входите в такие процессы. Пока вы слушаете эту запись, ваш ум может налетать на противоречия и искать решение. А как же правильно? А правильное решение в уме в таких ситуациях отсутствует. Его нет и быть не может. Я повторюсь, все в этом мире имеет свою обратную сторону. Не получится быть на одной стороне. Когда заходите в воду по пояс, намочите ноги. Верная постановка вопроса состоит в том, как принимать решение не умом, которым управляет ложное «я», а корректным для себя способом. В любом случае вы будете в игре полярности. Только в одном случае полноценно сыграете в игру и получите необходимый опыт, а в другом просто хлебнете переживаний. Более того, вы не обязаны вести себя так же, как люди вокруг. Ведь мы с вами говорили о текущей сцене жизни. Наблюдайте, как программа управляет людьми, как она влияет на вас. Наблюдайте.